Северский Донец на территории Белгородской области проходит всего лишь на всего 108 километров. По территории Российской 330 километров. Это мы посмотрели вот здесь. В было написано. По территории Украины более 700 километров. Вы слышали, какое количество населения питает данная река. И вы слышали уважаемого руководителя, руководителя здоровья, скажем так, города Славянска, о том, что следующие войны, это войны именно будут, наверное, год. Э, в одной из передач, буквально недавно, э, научный сотрудник говорил, что человек рождается, э, состоящий из 90% воды. Человек умирает, состоит из воды на 60%. То есть мы прекрасно видим, что человек и вода это вещи, где неразделимые. Ну, вы бульники, вы лучше меня это понимаете. Я ведь чиновник, как бы этого не было. Но я помню, фильм хороший был, который без воды и не туды, и не сюды. Э, Виктор правильно сказал, что в этом году мы осенью провели научно-практическую конференцию в «Север Китанец. Река без у нас на территории легендарной прохороки. Э, там, где начинается прекрасная наша, ваша ее нельзя разделить, чья она есть, российская, украинская, как нельзя разделить сердце, как нельзя разделить душу, как нельзя разделить родных и близких, которые живут и на территории России, и на территории Украины. Мы едины, и как бы там ни делили нас, все равно не поделят. Природа не даст это сделать, просто-напросто. Вот. Проводя этот данный фестиваль, участвовали многие научные сотрудники, э с Украины, где представители были Харьковской области, Донецкой области, представители были Белгородской э, науки. Э, разговаривали и прекрасные были доклады. Особенно было интересно, я честно скажу. доклад детей. Дети занимаются наукой. То есть детям не безразлично то, что будет завтра. А нам должно быть не безразлично, потому что мы обязаны передать нашим детям, нашему будущему вот эти реки, которые есть в том состоянии, которые нам передали в свое время наши предки. Э, вот, пощелкайте, пожалуйста, слайды. Э, вы видите выступающих. Это было совмещено вместе с ярмаркой, это было совмещено вместе с народными гуляниями. Можно заставить сделать многое. Можно заставить выполнять какую-то работу, можно заставить выполнять какие-то действия, можно заставить голосовать. И э, противодействовать людей улыбаться и радоваться заставить невозможно. Просто физиологически нельзя. Но мы видели вот на сцене, вы же видите, артисты и с Украины, и российские артисты. Пели, плясали, радовались. Э, Нам-то время повезло, хорошая была погода, хотя была и осень. И мы видим, что вот именно в таких мероприятиях э, есть будущее. Есть будущее